Здравствуйте, дорогие друзья! Я Ирина Агафонова. Приветствую вас на моем канале Вдохновение. Прислали мне вот такой материал для переделки. Это коралловая крошечка, вот такие вот бусы янтаря со сломанной с одной стороны застежечкой, и оникс. Бусы, уже сломанные, тоже разобранные, и вот такие сережечки. Пока я не знаю, в общем-то, что я из этого хочу делать. Одно знаю точно, что янтарь, конечно, придется чистить, потому что он достаточно загрязнен, он уже потерял свой блеск изначальный. Вот. Но хозяйка сказала о том, что янтарь ничего не добавлять в янтарь, только лишь поменять застежечку, потому что она его используют в качестве, так скажем, лечебного материала. А вот этот материал, крошка и оникс, в общем-то, пожеланий конкретных у хозяйки нет, но единственное, она говорит о том, что ей очень нравятся вокруг шеи украшения, во-первых. Во-вторых, очень нравятся украшения на мемори проволоке, которые очень плотно так это, фиксированно лежат на шее, так скажем. И вот знаете, я вот подумала, вот то, что я делала из эпоксидной смолы, вот с этими листочками, мне кажется, так подходит к этой крошке. Прямо очень мне как-то, мне кажется, ложится хорошо. Поэтому я вот попытаюсь, наверное, вот одно украшение сделать вот с этим вот. Что-то еще сюда буду добавлять, наверное, однозначно. Но не знаю пока, что это будет. А вот оникс пока под вопросом у меня. Ну, буду думать сейчас, что же с этим всем делать. Думаю, что начну, наверное, я с кораллового все-таки украшения. Грозди рябины будут у меня. Такая получается средняя часть. Мне кажется, что достаточно неплохо. Приготовила еще сердолик. Есть немножко у меня цитринов разных, и круглых, и просто жадеитики есть зеленые. Ну, в общем, сейчас буду как-то компоновать что-то с чем-то. Хочется, чтобы было осеннее такое колье. Дорогие друзья, подошла к концу моя работа. Ну вот, как вы видите, коралловую крошечку собрала на пины с медным покрытием, медная фурнитура. Шапочки под медь, добавила камушки. Камушки у меня жадеиты болотного цвета, 2 вида ронделей, и агаты. Ну, а также добавила вот прессованный коралл. Чуть побольше и потом поменьше. Ну, я думаю, что вот там, где соединительное колечко в окончании, я еще добавлю цепочку удлинительную, для того, чтобы, если вдруг понадобится хозяйке, она сделала это более комфортным по длине у себя на шее. Но пока оно 45 сантиметров. Ну, для меня вот комфортное такое очень. Сейчас поближе покажу. Что-то не фокусируется у меня. Так, ну вот, листики. Можно сказать, прямо костры рябины. Вообще такая путаница, когда делала, я помнила, что это боярышника, у меня листочки здесь вот в смоле. Потом, когда второй раз снимала второе видео об окончании, сказала, что это рябина. А когда я решила, что хочу сделать украшение, то вот почему-то мне сразу калина красная подумалось, калина красная, калина вызрела. Ну, в общем, смесь ярких осенних красок: калины, рябины, боярышника. Ну, вот как-то так. Ну что ж, на этом я прощаюсь с вами. Всего вам доброго, всего хорошего. До свидания, ваша Ирина.